До мінська приїздив заступник помічника держсекретаря Кріс Сміт. Все це насторожує, бо вочвить Лукашенко знайшов контакт із новою адміністрацією Білому домі. І ну, в, в ця політична тварина, назвемо це так, використовується такий термін, як Лукашенко. Вона доволі живуча в всіх сенсах цього слова. Про це не тільки далі поговоримо. Опозиціонерка, засновниця білоруського майдану, волонтерка громадської організації «Реальна допомоги Україні і блогерка Аліна Васильєва. З нами на зв'язку пані Ліна, вітаю вас. Вітаю, пане Сергію. Вибачаю, що я буду відповідати українською о, російською, тому що ну, на політичні теми поки що буде дуже повільно українською. Д, але у вас чудова українська. Дякую вам за це теж. А, якщо я намагаюся поверну... вже спілкуватися тільки українською. В биту. Прекрасно. Принаймні. Якщо говорити про Лукашенка, мене дуже насторожило те, що доволі висока американська високоамериканська посадовець в обличчі Кріса Сміта і їздив до Мінська. Що американці зараз можуть Лукашенку запропонувати на вашу думку? Ну, смажіть, послі событий, которые ми наблюдаємо останні дні, вже нічого не удивляє. Мені так здається з американської сторони по офіційній інформації. Это снятие, облегчение санкций в банковском секторе и против Беларусь-Калия, да, которые были введены. На самом деле, это 5, а, спустя пять лет, второй визит, первый был в 2019 году, был Помпео и Болт. И я скажу, тот визит был очень успешный, потому что Лукашенко в Министерстве обороны тогда даже появилась, а, появилась статья о курсе Беларуси в НАТО. Никто сейчас об этом не помнит и не говорит. Ну, события мы знаем, как изменились. Лукашенко тогда петлял туда-сюда. После этого появились фигуры абсолютно пророссийские, которые возглавили процесс. Потом его успешно слили. Ну и имеем то, что имеем. Что сейчас, я не верю, декларируется в некоторых средствах массовой информации, европейских, американских, что якобы облегчение санкций отведет Лукашенко от... России. Это неправда. Уже не тот период времени. Если в 2020 году, там, после событий 2020 года, это еще было как-то возможно, в 2019 году, тогда Лукашенко бился за собственную власть, он боялся Москвы, не хотел сближения. То сейчас никакой субъектности фактически у Беларуси я не вижу. Никакого отхода от России не будет. Учитывая согласие Лукашенко на размещение ядерной сброи, учитывая то, что там стоят российские дивизии, учитывая полное слияние с российским бизнесом, сегодняшнее смягчение санкций для Беларуси ⁇ это фактически окно для России, потому что весь белорусский бизнес ⁇ это российский капитал. Ну але це ж вже проходили. Проходили американці, проходили європейці, ну, які намагалися перекупити Лукашенка від Росії від Москви багатьма багатьма способами, скажімо так. Лукашенко ж любитель посидіти на двох трьох стрільцях. Чому Трамп цього не бачить? Вони цього не розуміють? Ну, Ні. Я этого не, не, не очень понимаю, но а, та риторика Трампа, которую мы сейчас видим по отношению к России, готовность уже и с нее снимать часть санкций, по-моему, говорит сама за себя. Поэтому а, отношения с Лукашенко а, в риторике последних, последних дней со стороны а, американского руководства абсолютно естественно, Сережа. Я думаю, что а, Трампу ментально близки такие лю а, лидеры, как Путин и Лукашенко. На жаль. Так воно скидается. На жаль. У нас. На все це. Так. Але все це піддається під таким знаєте, гуманітарним якимось завданням. Тобто, наскільки я розумію, публічно всі ці перемовини нібито спрямовані не те, щоб політичних бранців звільнити з білоруських в'язниць. Я правильно зрозумів? Принаймні публічно. Так, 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 так. Лукашенко має відпустити велике количество політзаключених. Це вже було. Ви правильно сказали не раз, так, да, возможно, він це зробить. Более тысячи политзаключенных остается в тюрьмах Беларуси. Но на самом-то деле Лукашенко каждый день сажает новых, и ему ничто не меняет завтра посадить еще тысячу, две, а то и пять. Но ну, можно ожидать, что какие-то освобождения, наверное, Ну, Нужно хоть какой-то позитив в этом найти. Ну так, безусловно. Я думаю, что это будут громкие имена, скорее всего. Те политзаключенные, которые на слуху, которые представляли выборный штаб э, альтернативы Лукашенко, я не могу сказать, что это оппозиция Лукашенко, а именно альтернатива, что в основном это Газпромовская оппозиция. Но я надеюсь, что часть приличных людей тоже будет освобождена. Просто про них практически никто не говорит. Это, это... Мы же всегда слышим Бабарика Баба Колесникова и так далее. Я а это Газпром. Я хочу про кого идем А, а Тихановский він... сидит или си? вышел? Тихан... Ну, Тихановский нет, он тоже сидит. Но, по сути, по сути, это один клуб, потому что они выходили с одной программы «Не отрыва от России», «Дружба с Россией», а то и «Соединение с Россией». Сейчас они пытаются менять риторику, но риторику Сихановского мы, в принципе, не слышим. Вот, но слышим его жену. Ну так, ему? Тут у нас думки з вами тоже суголосні. Про цю пані. Якщо говорити так. про те, як можуть розвиватися події, то мені здається, що можуть відбутися ці звільнення. Трамп виходить з гучними заявами. Дивіться, що я зробив. Значить, треба йти на поступки Лукашенку, відповідно, знімати санкції поступово. Варіант ймовірний такий розвитку подій? Ймовірний. Я впевнена. Навіть упевненім. добрым але знатьтя санции иван из беларуси и же автоматично можете начать по сути знать санкции из россии тому что пишешь лука режим читаешь кремль абсолютно точно но смотрите вот uh, что касается снятий uh, допустим они сейчас говорят о, бе о Белкалии, так и они говорят о банковской системе банковская система полностью полностью с российским капиталом в Беларуси до событий 2020 года было несколько европейских банков, парочку, один-два с собственным капиталом, все остальные это фактически российский капитал, российские банки, вот как представительство «Газпрома», так и представительство российских банков с собственным названием и якобы с юридической единицей в Беларуси. Да, сейчас это, что касается банковской системы, это очень выгодно для России абсолютно выгодно, потому что фактически это российские банки, которые смогут апеллировать уже и долларом, а не только китайским юанем и, там, и российским рублем. Что касается Белкалия, ситуация не очень проста. Белкалия еще находится под европейскими санкциями. Соответственно, все логистические пути, которые есть у Белкалия для поставки, к примеру, в страны Запада, они, европейцы, не собираются снимать санкции с Белкалии, в том числе и Литва, Поэтому для Белкалия это особых, на мой взгляд, преференций никак не дает. Мы же не знаем, мы знаем официально, о чем говорили, но мы не знаем неофициальную позицию Вашингтона. Возможно, речь идет не только о банковской системе и Белкалии, возможно, еще о каких-то других предприятиях. Я вам скажу, что, к сожалению, я вот тут изучала вопрос по белорусскому бизнесу, к сожалению, даже в Европе, в том числе новой оппозиции белорусской, кабинетом Тихановской, протягивается белорусский бизнес в той же Польше. Да, я посмотрела цифры, совершенно недавно Светлана Тихановская встретилась и Павел Латушко, встретились с министром труда Польши, дать преференции белорусскому бизнесу, который сейчас находится в Польше, и преференции в банковском плане, в плане кредитования и всего остального. И в этом послании говорится, что только за 2023 год в польскую экономику а, было влито 1, вдумайтесь, и 8 миллиарда евро белорусских денег. Скажем так, оппозиция говорит о том, что это будущая экономика новой Беларуси. Но откуда эти деньги? Естественно, беглые люди с конфискацией имущества никоим образом не могли создать в Польше сейчас подобный бизнес на 1,8 миллиарда евро. Это только за 2023 год. Вместе с 2021, по-моему, 2023, 3,2 миллиарда. Естественно, это фактически вытягивание белорусского бизнеса с российскими корнями в Европу. Ну, да, я тоже все, что такая большая цифра, у меня есть несколько ну, знакомых из Белоруссии. Ну, всей... ну, какой... Ну, так, так, так. Декілька знайомих, каже, я з Білорусі. Ми з ними познайомилися на журналістських заходах якихось. Вони живуть зараз у Польщі, у них постають елементарні проблеми, паспорт закінчується, і його неможливо продовжити в консульстві. Що вже говорити про якісь такі масивні речі відкриття бізнесу. Тому я теж якось так насторожився насправді, від, від цієї цифри. Саме так і є, Сергій. так і є. В основному а, більша частина білорусів, скажімо, бізнес, це взяти в оренду таксі, це да? може бути маленька кофейня. В кредит. Это могут быть грантовые деньги на какой-то бизнес, но это вовсе не белорусский капитал. Это белорусский капитал с российскими корнями. И это печально. Ще одне питання маю. Хочу проаналізувати заяву президента Зеленського. Насправді вона не нова, але вона спрямована чітко на закордонну європейську американську публіку. Про те, що відбуваються масов... масивні навчання російських військових, і не тільки російських спільно з білоруськими на території. Йдеться про цифру 150 тисяч осіб, які сконцентровані в Білорусі. Що це може бути загроза для самого Європейського союзу. Минуло вже фактично тиждень з цієї заяви в Європі. Почули ти? Такий заклик, на вашу думку, і на кого спрямована ця загроза? І чи вона є постійною? Тому що ми постійно в Україні чуємо тренуються там, тренується тут 30 кілометрів від кордону, 40 кілометрів. Але тут цілком конкретна заява від президента 150 п'ятдесят тисяч угу. я не знаю по, по поводу цифр У мене така ж інформація з української сторони. З да? угу. білоруської ми не, не можемо достовірну інформацію знати. Але я думаю, що загрози є. Если бы я еще там буквально два года назад меня меня бы спросили об этом, собственно, вы и спрашивали, тогда я дум я думаю, что ее бы не было, учитывая сейчас позицию Соединенных Штатов. Учитывая действительно большое количество российских войск, оно есть в Беларуси, цифры я не знаю, но они есть. Я более того скажу, что сейчас была обнародована информация, что, собственно, в Беларуси, офисом президента, кстати, Украины было обнародовано, что ракеты, комплектующие ракет x 69 компоненты, сделаны в Беларуси. Тут и нет, производство нет. налажено. Я про то, что я думаю, что есть загроза. По крайней мере, для э, сограничных стран. Литва, Польша, Латвия. То, что исторично Путин э, и Лукашенко считают э, своим социалистическим советским, радянским лагерем. Господи, люди еще до сих живут этим минулым. Это для меня, как-то не описывается в голове. Это, Но, это, это, так... это сюрреалист... Так, это сюрреалистичный мир. Та, але, але це довга розмова, знаєте, ставити діагнози. І я би ще хотів уточнити, тому що періодично там з'являються заяви від розвиток різних країн. Там нападе Лукашенко, не нападе, підуть війська, там не підуть в Україні по українській території чи по території Європейського Союзу. Угу. Виходить, скажімо, розвідка Латвія, яка каже, що участь Білорусі розв в розв'язанні Росією війні проти України в найближчому майбутньому не є є малоймовірним, умовно кажучи. Я розумію, що ми не можемо порвати даними розвиток, але мені хочеться зрозуміти наскільки реалістично в тих же ж Балтійських країнах у Польщі оцінюють взагалі загрозу з боку Білорусі, тому що дуже дивні бувають іноді заяви. Там змінюється влада у Литві, вже задумується над послабленнями певних обмежень вже вже кудись там сунуло Литву трошки лівіше на політичному спектрі. Вже давайте будемо щось якось змінювати. Тобто, ну не знаю, як оцінювати все це. Я знаю, что Литва достаточно, не знаю с приводу Польши, знаю, что Литва достаточно серьезно относится к загрузе. Санкции принимаются против Беларуси точно такие же, белорусов, как и против России. Я не говорю о том, что это будут белорусские войска. Я... я... Предполагаю, что это могут быть российские войска. На самом деле все зависит от той ситуации, которая разворачивается сейчас, от позиции Соединенных Штатов. Если Путин и Лукашенко будут чувствовать, понимать, что США не придет на помощь Европе, и ситуация в Украине, как им кажется, я уверена, что все будет хорошо, но ситуация в Украине будет разворачиваться в худшую сторону, да, конечно, они готовятся для такого похода. А Путин же неоднократно не это заявлял. Он не считает страны Балтии, скажем так, странами Европы или странами, отличными от своей территории. Поэтому планы у него такие есть. И в Литве это понимают. По пози... Скажем, по позиции Литвы, Сережа, я вижу, что к этому относится серьезно. А, а что у меня тесное, тесное mm -hmm. отношение с Литвой, и я постоянно на связи, в том числе с политическими деятелями литовскими. Це добре, тому що в мене до Литви були останніми тижнями кілька питань з огляду на те, хто є в їхньому уряді. Чим він займався до того, але це знов ж таки окрема розмова. Ви мене заспокоїли, але ми мали низку таких подій важливих. Якщо ви згадували про зняття санкцій, конкретно там Білбілкалії, банківська система uh -huh. Білоруси. По суті, режим Лукашенка з 22-го року втратив основні статті заробітку, тобто про що йшлося: нафта з Росії, переробка на НПЗ, продаж в Україну країни Європейського Союзу. Цього ж немає зараз. Побудували оцю атомну станцію не потрібно впритул до Литви, Литва і Балтія відрубалася від російської і білоруської енергосистеми. Атомка стоїть продавати нікуди. Тобто, по суті, єдине джерело зараз фінансування Білорусі це Росія. Чи всередині щось а... відбувається? Абсолютно так. Саме головне це Росія, але це було на протяженні багатьох років і десятиліть на самом деле. Россия всегда спонсировала белорусскую экономику. Белорусская экономика социалистическая, еще что уж там, никуда она не двигается. Но я посмотрела по официальным цифрам белорусским, мы не можем им доверять. Но тем не менее, аналитики, даже европейские, говорят об этом, что есть какой-то прирост в ВВП. Не забываем, что в ситуации, когда на Россию наложены такие санкции, белорусская, скажем, легкая промышленность, чувствует себя очень вольготно в поставках на Россию. Поэтому есть даже какой-то прирост в предприятиях, которые там что-то изготовляют. Ну а теперь мы видим, что еще и компоненты для ракет. Поэтому ухудшения особого никто не чувствует. Я не вижу по, по людям, которые живут в Беларуси, насколько я могу мониторить, потому что внутри Беларуси большинство людей боятся со мной общаться, да? но насколько у меня есть возможности мониторить, я не по соцсетям, по каким-то знакомым, я не вижу снижения уровня жизни сейчас. И да, конечно, Путин будет поддерживать белорусскую экономику. Лукашенко уже никуда не денется. И какие западные попытки а, его куда-то сдвинуть, уже нету никаких двух стульчиков, Сережа. Нету ни двух, ни трех. Если раньше Лукашенко боялся за свою а, власть, сейчас он боится только за свою жизнь. Это все. Чего, Сдвинуться друг, ему друг, нет. Другой стеллатье называется Китай. Ну так, Китай еще есть. Но тот же Белкали был подвинут Китаем сейчас. Российские компании зашли на китайский рынок, если Белкали поставляли, поставляли продукцию в Китай, то сейчас э, Лукашенко все время держит на коротком поводке, да, в зависимости от его позиции. Даже в отношениях с Китаем. Даже в отношениях с Китаем. Ну, скажем, по поставке продукции. Сейчас Китай сделал выбор э, в сторону России, российских поставщиков Кали. Это Белкали это же доброго, правильно? Всескогосподарские доброго. Це, до речі, те, що теж добре приносило доходи власне, Білорусі. чим. це одна із основних статей. Була, скажімо так. Да, була. Ви згадували про те, що фактично, за вашим спостереженням, економічна ситуація не змінилась, принаймні не погіршилася. І цьому може бути пояснення Одне із. Ми маємо чудове розслідування проєкту схеми. Виявилося, що білоруський режим продає. Це один лише штрих. Продає олію з ріпакам, які вивезли з тимчасово окупованих територій України, тобто йдеться про Херсонщину, звідти вивозять, привозять у Білорусь, переробляють і потім продають до Європейського Союзу. Знову ж таки, ще раз наголошую, Це тільки штрих, тому що наскільки я розумію, це доволі поширена практика, коли білоруський режим користується якимись вигодами з окупованих українських територій, чи не зовсім. Я думаю, так и есть. Я видела это расследование, я думаю, что мы знаем только про это, да, и таких расследований будет еще масса. Но 1,8 миллиарда вливания в польскую экономику, выводы из Беларуси, откуда-то ж берутся, только за один год, для маленькой Беларуси, это очень большие деньги. Поэтому да. И более того, если пронаблюдать ту же границу с Польшей, да, тот же кордон с Польшей, постоянные фуры в сторону, с Беларуси в сторону Польши постоянные разъезды бизнесменов туда-сюда. Если, если а, люди думают, что только стоят очереди на границе на выезд с Беларуси, то это глубоко не так. Такие же очереди стоят на въезд с Беларуси. А это говорит об определенном товарообороте. Но это я знаю по, по Польше, да, историю. По, по Литве не, не, не настолько хорошо в плане товарооборота. Но вот да. это, по-моему, ситуация с... Вот эта ситуация, по-моему, которую вы описали, как раз про отношения и про бизнес с Литвой. Наскільки я читала, треба вчитуватися. Чесно, я лише міг це mm -hmm. прошу. Ну, я я смоя смотрела так. Литва там якраз та, світовської литов, кампанії. Ну це чи не перше, до речі, Литва фігурує? Зазвичай mm -hmm. ви праві це йдеться йшлося про Польщу, тому що там, там є питання. Дякую за відповідь. Аліна Васильова mm -hmm. з нами була на зв'язку. Почули ми про ситуацію, зокрема перемов а, сполучених штатів і а, білоруського режиму.